35 тысяч, такой роскошнейший. Это мифология. Вот так вот поверните к себе. Да, и так вроде бы видно все, красивый, да. Одиночный, да, он? Спасибо. 2000 просит репродукция. Ну, она достаточно большая. На кухне повесить красиво. Это я у него, помните, снимал здесь. А вот эту тарелочку, она так и лежит еще. Я что-то додумал брать. Может быть, надо было взять, но так и не взял. И вот этот чехольчик показывал у него. Ну вот еще его товар здесь такой. Можно и чесночок купить, и сухие яблочки. Цен не знаю. Ну вот. Думаю, хозяина своего найдут эти вещи. Ты свеколка и зеленушка, и репку кто-то вытянул. Чесночок тоже. Гобеленчиков много, но они у них не дешевые довольно-таки. Вон тот яркий, красивый в углу. Барышни и кавалер там, по-моему. Это те коты, которые в марте петь начинают. Я так понимаю. Рыжий да белый. Весельчаки с грустными лицами. Интересно, кто это рисовал, писал? Как думаете, ребенок или взрослый человек? Не, я не смеюсь, а просто вообще на самом деле интересно. Почему коты грустные? Почему солнце красное? Или что это там? Это они на сцене выступают? Мозаика 800 рублей, Испания, говорят. Смотрите, какой интересный, фактурный. У кого мозаикой выложена на кухне, допустим, да? Фартук или еще что-то. Поддержит все цвета, яркости добавит. Особенно осенним утром или вечером. А скоро зима впереди, вернее. Настроение явно даст этот зайка. Особенно если поторговаться и забрать его за 500 рублей. Ну что, всем интересно. Купить что-то красивое подешевше. Я уже вокруг обошел. Сейчас пойду под навесы. Видите, сколько людей. Даже тут стоят, обычно тут пустота. У меня здесь мероприятие какое-то идет на сцене. Хорошая идея. Детишек развлекают. Кстати, он в каком-то царском костюме. Ведущий там. Побыстрее. На елках иголки, тонкие да колкие, опинки смолистые, липкие, душистые. Стройная, пушистая, елка серебристая, опинки с сучками, а сучки с крючками. Елочки, елочки, пенечки, елочки, пенечки, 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 елочки, елочки, пенечки, елочки, пенечки, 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 елочки. Пока еще не Сейчас все это детвора домой придет и будут петь елочки, а вы пенечки. хорошо делали! Слова же они А въедаются. вы? Как? А здесь не слышу, вы хорошо делали! Детвора странновато вышел. А вы делали? Наверху! Я не слышу! Ох, отлично, ладно, хорошо. Ну, давай, Алёнка, еще разочек. Ну и совсем с космической быстрой скоростью иголочками пошевелили, коленочки размяли, приготовили. Самое сложное, как вы просили, трудное. Народ любит что? Зрелище и хлеб. Ну и мы тоже пришли сюда за зрелищем с вами. Продолжаем дальше наше похождение. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду.
Пара-бара-бап. Пада-бадап. Пара-дарап. Здесь у Надежды Егоровны, посмотрите, новинка есть. Продавец Надежда, а я говорю, я ее знаю. А у нее тут новиночка вот такая из Польши. Дворяне или кто это сидят за столиком, это все вышивка. Моей сестре выложила, они с ней. Как называется Макатка. макатка? Мгм. Что значит макатка? Это Польша. Так, ну что, они вроде бы как бы не все хотят, чтобы я их показывал, но я говорю, надо показывать лица, чтобы народ знал, где искать товар, да. Девушка подошла, искала брошку и говорит, я не могла найти брошку. И Да, вот, брошечку такую маленькую. да. Ой, я наконец вас Поэтому по возможности я лица показываю. Ну, давай. Ладно, пойдем дальше. Смотрите, какая прекрасная история. Медведи танцуют, зайцы играют. Зачем нам эти? Кто там? Барби. Когда у нас медведи и зайцы, какая красота. 3000 рублей ноги. Красное дерево. А, орех, он сказал, орех. Ну, шикарные. Можно к обычной тумбе любой, вот, допустим, как я купил, я вам которого покажу скоро, добавить и вот эти ноги, и кверху полку. И получится буфет. Роскошь. Это такой новодел, да, я понимаю. Под старинку. Здесь тоже изобилие всякой бронзы, всяких штучек, каких-то интересных, своеобразных. Это что, какие-то насадочки, деревья. А, вот еще крючок подобный, как там смотрел. Их всего 600 черных. Подскажите цену? Один 600 рублей. 600 рублей. Ну вот этот надо взять. Это не 1000, как говорится. Роскошный. Я попробую сейчас поторговаться. Может быть, за 500 отдаст. Кстати, ручки. Ага, мне вот такие две ручки нужны. У меня есть, конечно, но мне вот эти нравятся. А ручки вот эти? По 200 рублей на штуку. 200. И вот эта хорошая штука, кстати, под ключик. Этой шубки ближе к зиме появились каракулевые. Мелкий каракуль, чуть крупнее. Воротники шалевые. А чё, хороши. Здесь еще оторочка такая. Тесьмой. Интересно, почем? 1000 рублей с гербом. 2 рожка. И переключатель, смотрите, какой. Тоже нравится. Как я люблю эти вещи. Жаль, что не двойной. Этот комплект обычно с подвесом. То есть, куда они одеваются и висят. Тоже вот так. В планах у меня такой приобрести когда-то. Антуражный. По рынку и замечать. Я же уже знаю товар у хозяев. И на то, что я обращал внимание, это уже и куплено, то, что я показывал. Вот здесь стояли 2 подсвечника. Нету их. Ну, показывал в прошлый раз. Солидный такой, тяжеленный рыбина. Грозная рыбина. Это когда я грозный бываю, и вам грозный, то выгляжу я вот так. Видите, у него коготки вышли из плавничков. Красавец, между прочим. Малыш, к сожалению, раненый, склеенный. 1000 рублей. 55-й год. 800 рублей. А для чего она использовалась такая? Это полторы. Кольчуга. Клейма стоят. Юрий Вячеславович, Старая немецкая штучка, блюдо. Какую цену? Что говорите? Цена.
Цена 700 рублей. Недорого. Нормально, да, 700 рублей. А за 100? Там щербинка небольшая, но она вообще роли не играет. Мариша, он тоже вам привет передает, говорит, мерзнем, вся сжалась. Это у нее сосед здесь. Ну а что, 700 рублей прекрасно. Вещица. Это 500 рублей. Башмачок 500 рублей. И вот здесь такая баночка. Это тоже 500 рублей. 56 год. Орех грецкий обливной. Не только керамика обливная бывает, но еще и орех грецкий. Слушайте, ну прелесть, коробочка. Да еще такое состояние хорошее. И такой товар тоже здесь есть. О, варежечки уже навязали ближе к зиме. Пластик. Когда я выкладываю новое видео, то потом через час я вот в таком состоянии, в таком виде смотрю, сколько просмотров, как активно видео, лайкают ли королевы меня. Я в ожидании лайков, комментариев и восторженных словьев. Не забывайте лайкнуть, пожалуйста. 500 рублей ракушка также станет прекрасным вариантом и дополнением на дамском столике. Плюс ее можно еще жемчужинами украсить, бросить золотые цепи на нее, одеть колечки можно на эти на вершине. 300 рублей на ваши выбирайте. 300 рублей даже предлагают. Привет. Привет. За 100 рублей можно купить вот такую прекраснейшую вазу под салаты. У этой дамы, она в возрасте, все не очень дорого. Я иногда кое-что у нее покупал, приобретал. Ну, у нее прям не топчик, но встречается интересный. 100 рублей всего лишь. Не хотят. Стекло, ну шикарное стекло. Такой орнамент. Не хотят за 100 рублей. Угу. Спасибо. У Григория здесь новинка, 2 вот таких вазы. Царизм. Посмотрите, там мордашки какие. Ну, цену не буду называть. Кто захочет, узнает. Придет. Потому что иногда они говорят одну цену, а потом другому клиенту другую, и это нормально для рынка. Но вещь красивая, они парные. Парные, и здесь еще вот такой предмет роскошный есть. Необычный, непростой рог. Арнуво, да, в стиле вот это, как его назвать, обруч. И, кстати, надпись там. Сейчас я возьму в руки. Решил поближе вам показать. Видите надписи, да, там? Ну, старинная вещица, вот с таким обручем. Колокольчик. Очень красивый. 5000 вроде бы как предлагает. И он у меня никак не хочет концентрироваться на видео. Большой. Ну вот один говорит, что кулинария, другая, что поющая. Ну редкая. Во-первых, красивая вот эта сама штучка. И внутри по центру тоже красота, смотрите. Необычная чаша. Вроде 2000 просит. Зашел к кассе. Смотрите, у нее еще можно вот такие гравюры приобрести. Цены разные, и выбор у нее, можно сказать, прекрасный. Ну, вот эти на мой вкус и Асе нравятся, самые красивые. Но там есть другой формат, который более ценный и отличается. Сейчас покажу, какие варианты. Но это нужно индивидуально к ней подходить, спрашивать, что у нее есть, и она покажет. Вот это, наверное, у нее самая такая знаковая. Она красочная. И у нее вот платье, оно как выбитое, как выдавленный рисунок. Все остальное гладкое. А вот само платье, рисунок на платье
Даже волосы гладкие. И шапочка опять рисунок читается пальчиком. Так, и покажу, что еще у нее здесь есть. Какого плана. Сейчас молодой человек был здесь. Кстати, вот он, Санкт-Петербург. Что вот ценятся вот такие варианты и моменты. Вот еще варианты. Все это стояло, наверное, в больших паспорту. Вот. То есть даже такие варианты можете приобрести. Это, по-моему, середина 19 века. Вот сейчас эксперт заходил при мне, рассматривал всю эту папку, она, видите, большая. И тут разные варианты, тут не только такие. Ну, это, конечно, как бы не для всех, не для каждого, для тех, кто понимает и знает, куда это применить. Ну и, конечно же, нужно показать вам Асины новинки. Посмотрите, какое роскошество. Как всегда. Ася удивляет. Как всегда, возле нее здесь толпа стоит. И королева вот сейчас только что отошла. Одна. Посмотрите, какая красота. Где-то я что-то такое видел очень красивое. Уже не помню где. Может быть, даже у других блогеров или где-то кто-то что-то такое показывал. Именно вот как бы такой техникой сделана. А может быть, на Тишинке я видел. И еще вот такая штука. Вместе, конечно, эти два предмета смотрятся просто замечательно. Разлучать их нельзя. Нельзя. Вот у нее новинки еще, она мне показывала, когда она их приобретала. Еще спрашивает: Ваня, это что, помидоры? Я говорю: нет, это вишенки, черешенки. Посмотрите, какие роскошные. И они довольно-таки высокие. Провода у них все в рабочем состоянии. Ну, сколько сантиметров? 65 даже, наверное, если не 70. Еще и парные. Классные, да? Согласитесь. Ну и к Вадиму сейчас заглянем. Здесь комплект из 4 красоток Север. 4 предмета вот таких. А что в нем интересно, то что он двухсторонний. Можно поставить все розочками на вид, а можно развернуть, и тогда рисунки будут вот в таком варианте, в золоте чисто. То есть смотря какое у вас настроение. Вот 4 таких флакончика. От старости. Все 4 разных. Классно. Соглашайся быть богатым, соглашайся быть счастливым. Оставайся, Ваня, с нами, будешь нашим королем. Ты будешь нашим королем.